Всем привет! Geely SK. В общем, появился стук сзади. Разобрал сзади пластмассу. Вроде как стойки. Снял стойку. В общем, какая проблема? Поставили вот такие проставки, чтобы поднять машину. Внутри резина. Проставка. Получается, упора нету в эту проставку. Резинка поднимается вверх, выходит с чашки и штоком бьет по вот этой тарелке. Тут видно, выело уже. Вот. Ну, выход какой я нашел, взял такую пластину, вырезал по вставке отверстие. Тут вырезал такой, как в кузове, проклепал, сделал вот такую штуку под резинку. Резинка туда ложится. Будет примерно так резинка вставится. Сверху вот эта штука. Резинка будет в нее упираться. Ну а этим уже сверху поджимать. Посмотрим, сейчас соберу, поставлю. Посмотрим, что получится. Всем удачи.